Кому надоел задний скрипящий маятник, смотрим это видео. В этом месте вот здесь видно, что есть трение металла металл. Это получается, вот он, кронштейн крепления глушителя. И вот он трет. То есть втулочка, она как бы слишком короткая получается, и он соприкасается. Поэтому нужно сюда вот положить шайбу на эту втулочку. И все. То есть, чтобы не было соприкосновения вот этого. Площадь соприкосновения вот втулки все-таки меньше, чем вот этого всего. Втулочка вот, она прям вровень с кронштейном, задним маятником. Шайбу мы смазываем литовым, водостойкой смазкой. Также смазываем здесь обильно. Здесь хорошо все промазываем. И собираем. На ту мы сторону надели одну шайбу, а на эту сторону мы оденем две. Сначала такую поменьше, чтобы на втулку с один блок, а вторую сверху сюда. Так, то есть вот так шайбу. То есть мы вот так оденем. Что тут большая дырка, это шайба будет как бы маловато, скорее всего. Ну, поэтому две шайбы вот так делаем. Одну маленькую, прямо на втулочку, чтобы она ложилась, не задевала края, а это сюда одеваем. Затягивать эту ось маятника сильно не надо, так как если вы сильно начнете затягивать, опять будет повышенное трение, если вы чересчур затянете. Поэтому чуть-чуть затянули, как бы, ну, не переусердствуя, и все хорошо будет. Итак, вот мы затянули. Вот теперь у маятника нет никакого трения, как раньше. То есть об железо легко ходит. Вот так и должно быть. Теперь все работает прекрасно. Кому это видео было полезным, поставьте лайк. Ну и можете подписаться на канал, если хотите. До встречи.